Владимир Высоцкий. Одно из самых красивых и сильных стихотворений. Но вот исчезла дрожь в руках. Теперь наверх. Но вот сорвался в пропасть страх. Навек, навек. Для остановки нет причин. Иду скользя, и в мире нет таких вершин, что взять нельзя. Среди нехоженных путей один пусть мой, среди невзятых рубежей один за мной. А имена тех, кто здесь лег, снега таят. Среди нехоженных дорог одна моя. Здесь голубым сияньем льдов весь склон облит, и тайну чьих-нибудь следов гранит хранит. И я гляжу в свою мечту поверх голов и свято верю в чистоту снегов и слов. И пусть пройдет немалый срок, мне не забыть, когда сомнения я смог в себе убить. В тот день шептала мне вода: удачи всегда. А день, какой был день тогда? Ах да.